Всем привет, друзья! Меня зовут Владимир, и вы на канале Как сыр в масле. Тема сегодняшнего ролика большей частью касается кашля. Кашля у домашних животных, в частности, кашля у коз. Есть несколько простых причин, есть сложные причины этих заболеваний. Простым причинам этого недуга, этого неприятного недуга можно отнести, во-первых, совместное содержание птицы с козами. Птица, куры в частности, имеют пух подперный такой, под пером. И они часто очень чистят свои перышки, и этот пух как взвесь летает в общем помещении, даже если они через небольшую стеночку. Вот. И эта самая пыль, пуховая пыль, является раздражителем дыхательных путей козы, и козы часто от этого кашляют. Если же у вас куры не содержатся вместе с козами, мы в свое время тоже отделили их, и они содержатся абсолютно в разных помещениях, таким образом мы исключили одну из причин. Следующая причина — это пыльные корма. Пыльное зерно и пыльное сено очень частое явление, и особо чувствительные козы с очень хорошим нюхом к этим всем вещам, они резко реагируют на подобные проявления, на эти мелкодисперсные включения и кашляют. Если вы исключили совместное содержание птицы, исключили пыльные корма, следующей причиной может быть все-таки нездоровая бактериологическая обстановка в помещении. Часто снизу влажная подстилка дает возможность развиваться патогенным бактериям, которые тоже попадают в дыхательные пути и становятся проблемой, становятся причиной кашля. Что с этим делать, смотрите дальше в ролике. Мы вычистили у себя подстилочку, тщательно просыпали все песком, дезинфицировали помещение. Как мы это сделали, чем мы это сделали, смотрите дальше. За подсказку благодарю Дарью Сергеевну. Привет, Даш. Вот, нам в данной ситуации это помогло. Следующая достаточно простая причина возникновения кашля у животных — это гельминты. Есть легочные гельминты, легочные паразиты, которые тоже вызывают раздражение и кашель, как сухой, так и влажный у животных. Необходимо как минимум 2 раза в год проводить дегельминтизацию вашего стада. Это делаем, как и большинство козоводов, 2 раза в год. Перед стойловым периодом, это уже глубокая осень, и по окончании стойлового периода, когда мы переводим с сухого корма на влажный корм. Если же вы исключили все эти варианты, причины возникновения кашля, и в любом случае кашель продолжается у вас, думаю, что следует обратиться к специалистам, к ветеринарам, дабы исключить более серьезные заболевания, которые народными методами уже не излечить. К ним относятся бронхопневмония, плевропневмония, микоплазмоз. Эти вещи выявляются только серьезными микробиологическими исследованиями в специальных лабораториях. К ним, чтобы до них дойти, нужно сначала применить простые правила, которые я указал выше. Желаю всем приятного просмотра. Может быть, что-то новенькое почерпнете. Пишите в комментариях свои какие-то наблюдения по данному вопросу, и не только. Нам будет интересно почитать и взять на вооружение это. Вам крепкого здоровья вашим близким и вашим животным. Дальше загнать коз. Всех по отделениям. Вперед. Уфаса, козел Лев, красавчик. Домой, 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 домой. Домой, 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 домой. Кинузи. Так, мелкие, тебе не туда. Так, все хорошо, все здесь. Сюда, Яр загоняет остальных. Коти, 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 коти.
Что стоишь? Уже давно двери научился открывать. Пошел. Молодец. Ну вот, друзья, почему мы сегодня так рано загнали коз? Потому что у нас появилась проблемка, которую нужно решать. Козы начали кашлять поочередно. У одной больше кашель, у другой меньше, но повально все. Мы, конечно же, первым делом подумали, что это гельминты, и сделали профилактику препаратами, которые не влияют на молоко. Вот. Но после этого прошло уже 3 недельки, и при этом мы в любом случае видим, что иной раз кашель случается. Мы решили, что все-таки здесь, возможно, у нас в козовнике какая-то бактериальная среда нездоровая. И мы приобрели, значит, вот такие вот йодовые свечи. Они такие концентрированные, их нужно поджигать, наполнять этим дымом все помещение. Бактерии патогенные погибают. Вот, ну и козочки оздоравливаются. Для того, чтобы зажечь те самые йодовые свечи, нам нужно для начала какую-то негорючую поверхность. В нашем случае это негорючая поверхность вот такие вот деревяхи. Так как прогорит эта штука очень быстро, не вижу смысла таскать кирпичи туда, а эти деревяшки все равно предназначены для того, чтобы протопить баньку. Так, двери и окна плотно закрыты. Это нужно для того, чтобы была максимальная концентрация йодового вещества. Для того, чтобы равномерно распределить его по всему объему помещения, нужен будет вентилятор. Старшие козочки здесь, мамочки. Здравствуйте, козы. Козы. Обжигаем. И оставляем наших козочек дышать. Наши козочки не понимают, зачем там дым. Он достаточно едкий, но безопасный для животных. И рекомендуется выдерживать порядка 2 часов животных в помещении, где они обычно обитают. Таким образом, йод уничтожает все патогенные бактерии, в том числе и при вдыхании в дыхательных путях. Подстилку мы сегодня сняли, насыпали свежего песочка, привели в порядок наш козовник, и теперь нужно его дезинфицировать, причем безопасно для наших животных. Молодое поколение тоже в дыму. Все не понимают, почему их загнали раньше обычного времени, почему вокруг дым. Все настороженные, ну и смотрят за реакцией хозяев, что происходит. Ну что ж, сами вот эти шашки прогорели очень быстро. После них осталась вот такая вот непонятная пена. Это мы выбросим в печку. Вот. Дыма вокруг много, вентилятор гоняет. Как видите, все в тумане. Специально зашел сюда без маски, без противогаза, для того, чтобы удостовериться, что моим животным комфортно. Они не вполне понимают, что происходит, немножко волнуются, но это не страшно, поэтому думаю, что скоро все закончится. Дым равномерно распределился по всему периметру, по всему объему. Значит, что там наши козочки? Привет, мои хорошие! Козы, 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 козы! Тоже козы немножечко волнуются, не откликаются даже на привычные позывы, потому что не понимают, что происходит. Почему дым, почему их закрыли, еще не время дойки. Но вот таким образом мы все-таки оздоровим наших животных и будем спокойны. Ну что ж, прошло 2 часа. Мы открыли. Дым выходит. Вот он дым. Помещение проветривается. Через 2 часа мухи живы. Комары живы.
И наши козочки идут гулять. И взрослый состав, и малолетний. Эй, ну чего лежим? Пойдем гулять. Пошли, мои хорошие, пойдем дышать воздушком. Коти. Выходим, пошли покормлю вас. Пойдем, мои хорошие. Молодцы. Курс лечения прошел успешно. Сейчас дам вам сено. Приготовили целую тачку вот такого вкусного сена. Какая вкуснотища. И сейчас будем все это дело закидывать. Козы. Вот оно сено. Нашла бригада. Все, точим сено. Мелочь здесь. Все хорошо. Все славно. А кто такой трусливый, что не идет кушать? Пошли. Котик. Пойдем. Коть. Пошли. Котик. Идите, трусики, кушайте. Побуду с вами, чтобы вы не переживали. Что ж, куры волнуются. Ровно такую же дезинфекцию йодовую мы решили провести в нашем курятнике. Вентилятор уже поставили. Куры немножко нервничают. Ну, мы дали им возможность поесть. Курочки покушали, сыворотки попили. И теперь можно немножко их полечить. Курочки нервничают больше, чем козы. Вентилятор мало того, что дует, так он еще и головой вертит. И поэтому для них это живое чудовище. И вот они совсем разнервничались. Я вот думаю, что, наверное, функцию вращения нужно выключить. Ну что ж, с Богом. На наше помещение. Для того, чтобы наши животные были здоровы. Все, шашка прогорела, ее убираем. Вентилятор дальше сделает свое дело. Все в дыму, как положено. Шашку уносим, цыпляткам тоже досталось.
У нас на пасеке не только пчелки мед собирают и приносят сюда. У нас еще здесь растут тыквы, кабачки, огурчики. И забивают нам малину. Поэтому было принято решение снимать урожай и дать возможность осенью малине немножечко развиться. Так, что тут у нас? Ага, все очень мелкое, но вкусное. Так, что там? Вот еще одна тыковка. Не дали им расти, но мы решили пожертвовать величиной наших тыковок в угоду тому, что вот везде, где деревянная тычка, должна расти малина. Ремонтантная, хорошая, дорогая, купленная. А вот малина не растет, потому что вот эти крупные листья все забивают. Поэтому принято решение все-таки снимать весь урожай, убирать ботву, для того, чтобы могла расти спокойно малина. Пчелки наши готовятся ко сну. Выпаривают нектар. Смотрю, еще трутней не выгоняет. Вот он, красавчик, трутень сидит. Крупный такой. Раз трутней не выгоняют, значит еще зима не скоро. Еще будет теплый сентябрь и, возможно, часть октября. Какой запах отсюда идет, прям прелесть. Они выпаривают нектар, который за день насобирали. Потому что пчелки приносят нектар с цветов и упаривают его минимум в 2 раза, чтобы влажность достигала, ну, в среднем там 16-18% в этом нектаре. И тогда это уже можно называть смело медом. Хорошим, выдержанным, выпаренным. Наоми, давай спрыгивай туда. Чего вы тут собрались? Что, вам яблок не дают взрослые, да? А ну пошли разгоним. Эй, старшенькие, а ну-ка с малыми яблоками поделились. Быстренько. Вкусно? А ну-ка быстро отсюда. Малышня, а ну-ка по яблочку взяли. Чего не хотите? Взрослые едят. Давай, Эмира. Финузи, Фаниджи, Сараби, Яра. Кто так хрюкает-то? Эй, это ты, дорогая? Ты так кричала? Яра. Так у моего друга Владимира хряк кричал. Цыган. Ты вроде не слышала, как пародируется. Погоди, а ну разберись.
Что мой красавец? Какая ты грозная, а? Я даже сам опасаюсь у тебя яблоки забирать. Лучше на здоровье, дорогая. А тебе чего? А тебе чего? Послушайте, как они наслаждаются. Ой, как вкусно, а? Как мне в суши-баре, а? Как вкусненько. Яблочки такие сочные. Ну, вся осень впереди, яблок много. Кушайте на здоровье, будете вместо молока давать яблочный сок.